Мы в Одессе. Ну да, мы в Одессе. Я тут уже давно. Ну, серый давно, мы к нему приехали. У во видло. Вова, расскажи про поезд, как мы доехали. Просто ужасно, ужасно, блядь. Просто слов нету, Как же это трудно, да? Да да. Мы, короче, ехали, рядом с нами были сумасшедшие атошники с ножом. Серый-то знает, да, серый? Да, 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 да. Вообще, ну, короче, херово доехали. Вова, Расскажи. Там было просто жопа. Попа. Жопа. Мы сейчас в Одессе идем с что нашего домика. Зарядки, в а, куда мы идем? На Деребасовскую идем. А, Катюха тут, а мы ее сейчас будем удивлять. пофоткаемся. Пофоткаемся, После этого. Да. После этого, как его, там, где Там такой весь тупо украинский флот офигительный. Украинский флот. Там... Еще там Екатерина основатель, а... ну, название Одессы. Как там мы еще видели эти лимузины и. Да там Фу... такие машины классные. Мы, короче, мы все видели. Будем снимать. Снимать, снимать и снимать. Я в поезде не снимал, потому что боялся достать там камеру при всем том быдле, которое там было. Я надеюсь, меня не найдут как автора этого видео и не зарежут. фу блять. Ладно, не буду это снимать. Серый, вообще расскажи, как ты тут. На пляже был уже? Да-да, так, ну я вообще не люблю соленую воду, она все липкая, такая Вода холодная? Ну так, ну блин, она вроде кажется холоднее, чем в Днепре. Но потом ты залазишь и привыкаешь. Понятно. Короче, будем и, снимать. И вода чистая, тупо я с этими глазами плаваю. Сегодня проплавал. У меня красная, не вроде нет. Нет. Ну так классно, ну. Все, вырубай зарядку. Ладно, все, да.